Ще восени поточного року Слов'янськ мав отримати нову фільтрувальну станцію, що мала значно вплинути на водопостачання окремих районів міста, якби не одне, але фронтові події в умовах неоголошеної війни, що розгорнулися на території Слов'янщини, паралізували в тому числі і цей процес будівництва. Більш того спорудження, що підрядник на той час вже встиг збудувати, зазнало пошкоджень. Втім, з часів звільнення Слов'янська минуло вже більше п'яти місяців, а підрядна організація чомусь не поспішає виконувати. Свої зобов'язання, навіть не дивлячись на те, що замовник згідно договору здійснив передплату у розмірі близько 29 мільйонів гривень. Розібратися в ситуації вирішили депутати на спільному засіданні, куди були запрошені представники підрядної організації СПР Груп і замовник робіт управління житлово-комунального господарства. 29.12.2012 року був заключений договір договор на суму 28 мільйонів 890 тисяч між ООС СПР Групп и Управление жилищно-коммунального хозяйства Славянского городского совета. Согласно условиям договора, стоимость работ в 2012 году составляла 15 миллионов 410 тысяч 409 гривен. В 2013 году 1 миллион 347 тысяч 963 гривен. Согласно первична календарна графіка с января по июнь 2013 года должно было должна би була бути робота на суму 15 мільйонів 410 десять тисяч. Однак починаючи з травня 2013 року декілька разів підписувались додаткові угоди, згідно яких змінювали строки та порядок фінансування робіт, Согласно договора з учетом внесених змінень дополнительним соглашенням номер 2, Общая стоимость виполнення роботу вже составила. 28 миллионов 890 тысяч 42 гривен. И условия 100% предоплаты на основании постановления Кабинета министра Украины от 11.12.2013 года номер 903. Срок выполнения работ согласно нового календарного графика 2013 год предусматривал выполнение работ на 6 миллионов 636 тысяч. С января 2014 года по август 2014 года включительно на сумму 22 миллиона 254 тысячи 23 гривен. По факту, согласно форм выполненных работ, представленных в ЖК и принятых материалы и оборудование всего на сумму это 6 миллионов 636 тысяч. І на цьому все. як повідомив замовник в особі у ЖКГ. листування з генпідрядником стосовно невиконання зобов'язань і недотримання термінів результатів також не принесла. спр груп претензій не визнає. Замовник робіт був змушений звернутися до судових інстанцій. оспр груп мотивує причину нарушення сроку виконання робіт тим, що з апреля 2014 року на території міста Славянська проходила антитерористична операція. Тим что счета предприятия были арестованы Генеральной прокуратурой Украины. Однако с этим невозможно согласиться, поскольку уже с начала июля 2014 года город был освобожден и можно было проводить работы на объекте. А счета, которые были арестованы на предприятии СПР-Групп, фактически были арестованы по другим объектам и в границах определенных сумм, не связанных никаким образом с объектом в городе Славянске. Кроме того, заключения торгово-промышленной палаты предоставлены бессрочные и не имеющие конечного срока действия. 21 ноября всего года в хозяйственный суд города Киева отправлен иск совместно с Славянской горрайонной прокуратуры на сумму 23 миллиона 128 тысяч 595 гривен. Я не согласен с одной позицией, что заказчик говорит, что он направлял письма, а на эти письма не были получены ответы. У меня есть копия всей этой переписки, уважаемый председатель, я вам ее оставлю, для того, чтобы вы видели и убедили, что на каждое обращение, управление жилищно-коммунального хозяйства был ответ и здесь были изложены свои аргументы то что касается претензий ну будем так говорить упустил заказчик один вопрос это соблюдение закона украины подписано нашим президентом который Называются протымчасовые заходы на период проведения антитеррористической операции, где сказано по пунктам, по статьям, я вам тоже это оставлю, что на период проведения антитеррористической операции на объекты, на субъекты хозяйственной деятельности штрафные санкции не начисляются. Уважаемый заказчик забыл сказать одну вещь, что приобретено оборудование на 19 миллионов, 48 807 гривен 28 копеек. Документы на приобретение я вам тоже оставлю. Эти, эти, это оборудование находится на складе. И когда мы приступили к работам и выполняли работы в февраль, март месяц, и бригады, если вы знаете. Уехали отсюда не 14 когда было АТО объявлено, а уехали 15 еле выехали. И то, что там, так сказать, и машины сожгли, это уже вторая сторона вопроса. Но до этого времени были переданы акты выполненных работ за февраль-март месяц, которые отказались подписать и которые до сих пор находятся у заказчика. То, о чем я говорил, что их нужно просмотреть, проверить и подписать, согласиться с ними, не согласиться. Для этого можно, так сказать, выйти на место, все это проверить в натуре. Мы со своей стороны готовы, первое, если это необходимо, в течение недели передать оборудование вам на хранение, чтобы эти 19 миллионов у вас тоже уже начали звучать. Второе, подписать, и здесь у вас, наверное, тоже есть Долушення к этому договору. З нашої сторони воно підписано. Проставили там сроки, составили графік производства роботи і ми готові приступати к роботі. Вот що я можу сказати по цьому вопросу. Отже, підрядна організація виказує готовність завершити будівництво фільтрувальної станції за умови підписання додаткової угоди. Керівництво УЖКГ у свою чергу вказує на законодавчі розбіжності. Якщо буде суд, пусть буде суд. Но мое видение решения проблемы, что работы все равно нужно выполнять. Эта станция необходима Славянску. И работы должны быть закончены. Я имею в виду до весны. Весной сделать благоустройство и сдать станцию в эксплуатацию. Грубо остается где-то еще 2,5 миллиона по 2,8. Вы на 2,5 миллиона полностью заканчиваете, сдаете, благоустройство, все это вклад. Да, да? Мы планируем, да. Хоть в связи с изменением цен, но есть э, на сегодняшний день Госинвест экспертиза. Единственный стоит сейчас вопрос, но я думаю, там затратный механизм небольшой. Э, устранить э, то, что получилось после попадания снаряда, то есть это поменять ферму. Э, сэндвичи поменять, внутри там перегородки поменять. Я думаю, эта цифра будет небольшая. Я здесь не зря вам сказал о том, что деньги выделены кабинетом, решением кабинета министров. Есть номер о том, что выделяются деньги 100% предоплата до такого-то числа. После этого в договоре прописано, что данные средства если они не использованы, они возвращаются. К сожалению, не знаю или это хорошо или плохо, я не могу сегодня подписать топ-соглашение и таким способом перенести, изменить сроки и финансирования, и работ своей подписью таким способом нарушил постанову Кабинета Министров. Я буду, естественно, самым меньше не соответствовать занимаемой должности. Чтобы продолжить работы, надо изменить теперь только лишь постановлением Кабинета Министров. То есть порядок возврата этих сумм предоплаты, естественно, отсюда вытекает и обязательство, которое берет на себе заказчик. У вас есть отделение Минюста Украины достаточно туда обратиться с копией договора и с заключением этого сертификата. И Минюст даст вам заключение, правомощны ли вы подписывать доп. соглашение или нет. И не нужна постановок админа. Для этого достаточно Министерства юстиции. Депутати вступили в полеміку, намагаючись розібратися в неоднозначній ситуації та знайти оптимальний вихід із неї. Деньги отримали 100%, от і випавнить ці роботи. Я просто віжую, що далі далі це від роботи. Зараз виграються суд. Суд виграються. Возвращаються ці деньги назад. Панове будемо проходити тендер. Так? Ми попадаємо в эти судові тяжби. А потом попадаем в эти строительно-монтажные работы еще на один год. И эту фильтровальную станцию мы закончим, дай бог, в 2015 году. В данной ситуации, конечно, разрешение может быть. Мы ни в коем случае иск не отзываем, он будет идти, потому что механизм запущен, и нас никто не поймет. А параллельно приступайте к работам, до соглашения, если есть вариант там юридически проработать именно на основании вот этого сертификата торгового промышленности палата палаты именно на конкретный период, который там определен. Пожалуйста. А там суд будет учитывать уже вот эти все обстоятельства. Задача наша на сегодняшний день не получить подрядчика деньги, да, или там какие-то провести наказания, а получить для города новую фильтровальную станцию. У підсумку представник підрядної організації пообіцяв донести до свого керівництва результати цієї зустрічі та надати замовнику для обговорення проєкт додаткової угоди про співпрацю а з понеділка дві сторони погодилися зустрітися для конструктивного обговорення продовження будівельних робіт і паралельного вивчення юридичних питань.